Солнце по небу гуляло и за тучу забежало. Глянул заинька в окно, стало заиньке темно, а сороки-белобоки поскакали по полям, закричали журавлям: «Горе, горе, крокодил, солнце в небе проглотил!» Наступила темнота, не ходи за ворота. Кто на улицу попал, заблудился и пропал. Плачет серый воробей: «Выйди, солнышко, скорей! Нам без солнышка обидно, в поле зернышко не видно!» Плачут зайки на лужайке: «Сбились бедные с пути, им до дому не дойти! Только раки пучеглазые по земле во мраке лазают, да во враге за горою волки бешеные воют!» Рано-рано два барана застучали ворота: тра-та-та и тра-та-та. «Эй, вы, звери, выходите, крокодила победите, чтобы жадный крокодил солнце в небо воротил!» Но мохнатые боятся: «Где нам с этаким сражаться? Он и грозен, и зубаст, он нам солнце не отдаст!» И бегут они к медведю в берлогу: «Выходи-ка ты, медведь, на подмогу! Полно лапу тебе лодырю сосать! Надо солнышко идти выручать!» Но медведю воевать неохота. Ходит, ходит он, медведь, круг болота. Он и плачет, медведь, и ревет. Медвежат он из болота зовет: «Ой, куда вы, толстопятые, изгинули? На кого вы меня старого кинули?» А в болоте медведица рыщет, медвежат под корягами ищет: Куда вы пропали? Или в канаву упали? Или шальные собаки вас разорвали во мраке?» И весь день она по лесу бродит, но нигде медвежат не находит. Только черные совы из чащи на нее свои очи таращат. Тут зайчиха выходила и медведю говорила: «Стыдно старому реветь, ты не заяц, а медведь. Ты поди-ка, косолапый, крокодила исцарапай, разорви его на части, вырви солнышко из пасти, и когда оно опять будет на небе сиять, малыши твои мохнатые, медвежата толстопятые, сами к дому прибегут. Здравствуй, дедушка, мы тут!» И встал медведь, зарычал медведь, и к большой реке побежал медведь. А в большой реке крокодил лежит, и в зубах его не огонь горит, солнце красное, солнце краденое. Подошел медведь тихонько, толканул его легонько: «Говорю тебе, злодей, выплюнь солнышко скорей, а не то, гляди, поймаю, пополам переломаю. Будешь ты, невеже, знать, наше солнце воровать. Ишь, разбойничья порода, цапнул солнце с небосвода и с набитым животом завалился под кустом. Да и хрюкает спросонья, словно сытая хавронья. Пропадает целый свет, а ему и горя нет. Но бессовестный смеется, так что дерево трясется. Если только захочу, и луну я проглочу!» Не стерпел медведь, заревел медведь и на злого врага налетел медведь. Уж он мял его и ломал его: «Подавай сюда наше солнышко!»
Испугался крокодил, завопил, заголосил, а из пасти из зубастой солнце вывалилось, в небо выкатилось. Побежала по кустам, по березовым листам. Здравствуй, солнце золотое! Здравствуй, небо голубое! Стали пташки щебетать, за букашками летать, стали зайки на лужайке кувыркаться и скакать. И глядите, медвежата, как веселые котята, прямо к дедушке мохнатому толстопятые бегут. Здравствуй, дедушка, мы тут! Рады зайчики и белочки, рады мальчики и девочки, обнимают и целуют косолапого. Ну, спасибо тебе, дедушка, за солнышко. Муха, муха-цокотуха, позолоченное брюхо. Муха поплю пошла, муха денежку нашла. Пошла муха на базар и купила самовар. Приходите, тараканы, я вас чаем угощу. Тараканы прибегали, все стаканы выпивали, а букашки по три чашки с молоком и крендельком. Нынче муха-цокотуха именинница. Приходили к мухе блошки, приносили ей сапожки. А сапожки непростые, в них застежки золотые. Приходила к мухе бабушка-пчела, мухе-цокотухе меду принесла. Бабочка-красавица, кушайте варенье, или вам не нравится наше угощение? Вдруг какой-то старичок-паучок нашу муху в уголок поволок. Хочет бедную убить, цокотуху погубить. Дорогие гости, помогите, паука-злодея зарубите. И кормила я вас, и поила я вас, не покиньте меня в мой последний час. Но жуки-червяки испугались, по углам, по щелям разбежались. Тараканы под диваны, а козявочки под лавочки. А букашки под кровать не желают воевать, и никто даже с места не сдвинется. Пропадай, погибай, именинница. А кузнечик, а кузнечик, ну совсем как человечек. Скук, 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 за кусток, под мосток и молчок. Злодей-то не шутит, руки-ноги он мухи веревками крутит, зубы острые в самое сердце вонзает и кровь у нее выпивает. Муха криком кричит, надрывается, а злодей молчит, ухмыляется. Вдруг откуда-то летит маленький комарик, и в руке его горит маленький фонарик. Где убийца? Где злодей? Не боюсь его когтей. Подлетает к пауку, саблю вынимает, и ему на всем скаку голову срубает. Муху за руку берет и к окошечку ведет. Я злодея зарубил, я тебя освободил, и теперь, душа девица, на тебе хочу жениться. Тут букашки и козявки выползают из-под лавки. Слава, слава комару, победителю! Прибегали светляки, зажигали огоньки. То-то стало весело, то-то хорошо. Эй, сороконожки, бегите по дорожке, зовите музыкантов, будем танцевать. Музыканты прибежали, в барабаны застучали. Бум-бум-бум-бум. Пляшет муха с комаром, а за нею клоп-клоп сапогами. Топ-топ.
Козявочки с червячками, букашечки с мотыльками, а жуки рогатые, мужики богатые, с шапочками машут, с бабочками пляшут. Та-ра-ра, та-ра-ра, заплясала мышкара. Веселится народ, муха замуж идет за лихого удалого молодого комара. Муравей, муравей, не жалеет лаптей, с муравьихою попрыгивает и букашечком подмигивает. Вы букашечки, вы милашечки, тара-тара-тара-тара, таракашечки. Сапоги скрипят, каблуки стучат, будет-будет мышкара веселиться до утра. Нынче муха-цокотуха именинница. У меня зазвонил телефон. Кто говорит? Слон. Откуда? От верблюда. Что вам надо? Шоколада. Для кого? Для сына моего. А много ли прислать? Да пудов этак 5 или 6. Больше ему не съесть, он у меня еще маленький. А потом позвонил крокодил и со слезами просил: мой милый, хороший, пришли мне калоши, и мне, и жене, и Татоше. Постой, не тебе ли на прошлой неделе я выслал 2 пары отличных калош? Ах, те, что ты выслал на прошлой неделе, мы давно уже съели. И ждем не дождемся, когда же ты снова пришлешь к нашему ужину 2 дюжины новых и сладких калош. А потом позвонили зайчатки. Нельзя ли прислать перчатки? А потом позвонили мартышки. Пришлите, пожалуйста, книжки. А потом позвонил медведь. Да как начал реветь. Погодите, медведь, не ревите. Объясните, чего вы хотите. А он только му да му. А к чему, почему, не пойму. Повесьте, пожалуйста, трубку. А потом позвонили цапли. Пришлите, пожалуйста, капли. Мы лягушками нынче объелись, а у нас животы разболелись. А потом позвонила свинья. Нельзя ли прислать соловья? Мы сегодня вдвоем с соловьем чудесную песню споем. Нет, нет, соловей не поет для свиней. Позови-ка ты лучше ворону. И снова медведь. О, спасите моржа! Вчера проглотил он морского ежа. И такая дребедень целый день. Динь-ди-лень, динь-ди-лень, динь-ди-лень. То тюлень позвонит, то олень. А недавно 2 газели позвонили и запели. Неужели в самом деле все сгорели карусели? Ах, в уме ли вы, газели, не сгорели карусели и качели уцелели? Вы б, газели, не галдели, а на будущей неделе прискакали бы и сели на качели карусели. Но не слушали газели и по-прежнему галдели. Неужели в самом деле все качели погорели? Что за глупые газели? А вчера поутру кенгуру: не это ли квартира, Майдадыра? Я рассердился, да как заору: нет, это чужая квартира. А где Майдадыр? Не могу вам сказать. Позвоните по номеру 125. Я 3 ночи не спал, я устал. Мне бы заснуть, отдохнуть. Но только я лег, звонок. Кто говорит? Носорог. Что такое? Беда, беда. Бегите скорее сюда. В чем дело? Спасите. Кого? Бегемота. Наш бегемот провалился в болото. Провалился в болото? Да, и ни туда, ни сюда.
О, если вы не придете, он утонет, утонет в болоте, умрет, пропадет бегемот. Ладно, бегу, бегу, если могу, помогу. Ох, нелегкая эта работа — из болота тащить бегемота. Маленькие дети, ни за что на свете не ходите в Африку. В Африку гулять. В Африке акулы, в Африке гориллы, в Африке большие злые крокодилы будут вас кусать, бить и обижать. Не ходите, дети, в Африку гулять. В Африке разбойник, в Африке злодей, в Африке ужасный Бармалей. Он бегает по Африке и кушает детей. Гадкий, нехороший, жадный Бармалей. И папочка, и мамочка под деревом сидят. И папочка, и мамочка детям говорят: Африка ужасна. Да-да-да, Африка опасна. Да-да-да, не ходите в Африку, дети, никогда. Но папочка и мамочка уснули вечерком, а Танечка и Ванечка в Африку бегом. В Африку, в Африку. Вдоль по Африке гуляют, фиги-финики срывают. Ну и Африка, вот так Африка. Оседлали носорога, покатались немного. Ну и Африка, вот так Африка. Со слонами на ходу поиграли в чехарду. Ну и Африка, вот так Африка. Выходила к ним горилла. Им горилла говорила, говорила им горилла, приговаривала: вон акула кракула распахнула злую пасть. Вы какули-кракули, не хотите ли попасть прямо в пасть? Нам акула-кракула нипочем, нипочем. Мы акулу-кракулу кирпичом, кирпичом. Мы акулу-кракулу кулаком, кулаком. Мы акулу-кракулу каблуком, каблуком. И испугалась акула, и со страха утонула. По делам тебе, акула, по делам. Ну вот по болотам огромные идет и ревет бегемот. Он идет по болотам и громко и грозно ревет. А Таня и Ваня хохочут, бегемотово брюхо щекочут. Ну и брюхо, что за брюхо замечательное! Не стерпел такой обиды бегемот, убежал за пирамиды и ревет. Бармалея, Бармалея громким голосом зовет: Бармалей, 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 выходи, Бармалей, поскорей! Этих гадких детей, Бармалей, не жалей, Бармалей, не жалей! Таня, Ваня задрожали, Бармалея увидали. Он по Африке идет, на всю Африку поет. Йо, кровожадный! Йо, беспощадный! Я злой разбойник Бармалей! Им не надо ни мармелада, ни шоколада, а только маленький
всегда. Очень маленьких детей. Он страшными глазами сверкает, он страшными зубами стучит, он страшный костер зажигает, он страшное слово кричит. Карабас, Карабас, победаю сейчас. Дети плачут и рыдают, Бармалея умоляют. Милый, милый Бармалей, смилуйся над нами. Отпусти нас поскорей к нашей милой маме. Мы от мамы убегать никогда не будем. И по Африке гулять навсегда забудем. Милый, милый людоед, смилуйся над нами. Мы дадим тебе конфет, чай с сухарями. Но ответил людоед: нет! И сказала Таня Ване: посмотри, в аэроплане кто-то по небу летит. Это доктор, добрый доктор Айболит. Добрый доктор Айболит к Тане Ване подбегает, Таню Ваню обнимает и злодею Бармалею, улыбаясь, говорит: ну, пожалуйста, мой милый, мой любезный Бармалей, развяжите, отпустите этих маленьких детей. Но злодей Айболита хватает и в костер Айболита бросает. И горит, и кричит Айболит: Айболит, ай, болит, ай, болит. А бедные дети под пальмой лежат, на Бармалея глядят и плачут, и плачут, и плачут. Но вот из-за Нила горилла идет. Горилла идет, крокодила ведет. Добрый доктор Айболит крокодилу говорит: ну, пожалуйста, скорее проглотите Бармалея, чтобы жадный Бармалей не хватал бы, не глотал бы этих маленьких детей. Вернулся, улыбнулся, засмеялся крокодил, и злодея Бармалея словно муху проглотил. Рада, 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 рада детвора, заплясала, заиграла у костра. Ты нас от смерти спас, ты нас освободил, ты в добрый час увидел нас, о добрый крокодил. Но в животе у крокодила темно и тесно и уныло, и в животе у крокодила рыдает, плачет Бармалей. Я буду добрей, полюблю я детей. Не убейте меня, пощадите меня. О, я буду добрей. Пожалели дети Бармалея, крокодилу дети говорят: если он и вправду сделался добрее, отпусти его, пожалуйста, назад. Мы возьмем с собой Бармалея, увезем в далекий Ленинград. Крокодил головою кивает, широкую пасть разевает, и оттуда, улыбаясь, вылетает Бармалей. А лицо у Бармалея и добрее, и милее. Как я рад, что поеду в Ленинград! Пляшет Бармалей, Бармалей. Буду я добрей, да, добрей. Напеку я для детей пирогов и кренделей. По базарам буду я гулять. Буду даром пироги я раздавать, кренделями, калачами ребятишек угощать. А для Ванечки, а для Танечки будут у меня мятные прянички.
пряник мятный, ароматный, удивительно приятный. Приходите, получите, ни копейки не платите, потому что Бармалей любит маленьких детей. Любит, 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 любит маленьких детей. Одеяло убежало, улетела простыня, и подушка, как лягушка, ускакала от меня. Я за свечку, свечка, в печку, я за книжку-то бежать и в припрыжку под кровать. Я хочу напиться чаю, к самовару подбегаю, но пузатый от меня убежал, как от огня. Боже, боже, что случилось? Отчего же все кругом завертелось, закружилось и помчалось колесом? Утюги за сапогами, сапоги за пирогами, пироги за утюгами, кочерга за кушаком. Все вертится и кружится и несется кувырком. Вдруг из маминой спальни кривоногий и хромой выбегает умывальник и качает головой. Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок, ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. У тебя на шее вакса, у тебя под носом клякса, у тебя такие руки, что сбежали даже брюки. Даже брюки, даже брюки убежали от тебя. Рано утром на рассвете умываются мышата, и котята, и утята, и жучки, и паучки. Ты один не умывался и грязнулью остался. Избежали от грязнули и чулки, и башмаки. Я великий умывальник, знаменитый мой Дадыр, умывальников начальник и мочалок командир. Если топну я ногою, позову моих солдат, в эту комнату толпою умывальники влетят. И залают, и завоют, и ногами застучат, и тебе головомойку неумытому дадут прямо в мойку. Прямо в мойку с головою окунут. Он ударил в медный таз и вскричал: «Карабарас!» И сейчас же щетки, щетки затрещали, как трещотки, и давай меня тереть, приговаривать. Моем, моем, трубочисто, чисто, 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 будет, будет, трубочист, чист, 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 чист. Тут и мыло подскочило и вцепилось в волоса, и юлило, и мылило, и кусало, как оса. А от бешеной мочалки я помчался, как от палки. А она за мной, по садовой, по сенной. Я к таврическому саду перепрыгнул через ограду, а она за мной умчится и кусает, как волчица. Вдруг навстречу мой хороший, мой любимый крокодил. Он с Татошей и Кокошей полей проходил и мочалку, словно галку, словно галку проглотил. А потом, как зарычит на меня, как ногами застучит на меня, уходи-ка ты домой, говорит, да лицо свое умой, говорит, а не то, как налечу, говорит, растопчу и проглочу, говорит. Как пустился я по улице бежать, прибежал я к умывальнику опять. Мылом, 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 мылом умывался без конца. Смыл и ваксу, и чернила с неумытого лица. И сейчас же брюки, брюки так и прыгнули мне в руки, а за ними пирожок. Ну-ка съешь меня, дружок. А за ним и бутерброд подскочил и прямо в рот. Вот и книжка воротилась,
воротилась и тетрадь, и грамматика пустилась с арифметикой плясать. Тут великий умывальник, знаменитый Майдадыр, умывальников начальник и мочалок командир, подбежал ко мне, танцуя и целуя, говорил: «Вот теперь тебя люблю я, вот теперь тебя хвалю я, наконец-то ты, грязнуля, мой додыру угодил. Надо, надо умываться по утрам и вечерам, а не чистым трубочистым стыд и срам, стыд и срам». Да здравствует мыло душистое, и полотенце пушистое, и зубной порошок, и густой гребешок. Давайте же мыться, плескаться, купаться, нырять, кувыркаться, в ушате, в корыте, в лохане, в реке, в ручейке, в океане, в ванне и в бане, всегда и везде. Вечная слава в воде!